Добрый день. Мы продолжаем рассмотрение нашего текста. Ламрим. Здесь мы рассматриваем первую часть описания пути общего с малой личностью. И здесь это одна из основных мыслей, связанных с практикой малой личности, это обращение к прибежищу. В большей мере мы его закончили, а осталось осмотреть некоторые, то есть пользу или преимущество обращения к прибежищу трех драгоценностей, о которых сказано в различных сутрах, отличных от Удана Варги, по-моему, да? Там собрание же было, да? Да, это Удана Варга. Bonjour, donc nous continuons l'étude de notre texte Lamrim et nous en sommes à la première partie qui est commune avec les personnes d'envergure spirituelle initiale. Donc ici, aujourd'hui, nous sommes dans une des parties les plus importantes qui concerne la prise de refuge. Et nous sommes aujourd'hui, nous arrivons à la fin de cette première partie et qui traite de l'utilité de cette prise de refuge, des avantages qui sont présentés par cette prise de refuge et tel que c'est présenté dans différents sutras et surtout dans celui d'Unada Varga. Здесь 8 пунктов. Первый из них это становление буддистом, малое А. Хотя существует много способов разделения на буддистов и не буддистов, Шантипа и Джуватиша провозгласили, что буддистов отличает обращение к прибежищу трех драгоценностей имеется в виду. Поэтому, обретя прибежище, следует беречь его. 252 страница. 252. Да-да-да. Внизу. Ага. Не так? Мне показалось, что мы остановились, где большая защита. Чуть дальше уже. Нет, у меня тут стоит. Ну я тогда... мне потом... Этого не было еще. Вы же рассказывали, как вы защищала вот это принятие прибежища. Помните, когда вы ездили за книгой? Это вот выше было. Я тогда... Извините. Как бы то ни было, ладно. Ага. Поэтому, обретя прибежище, следует беречь его. Итак, когда впервые становишься буддистом, необходимо от всего сердца признать три драгоценности за учителя, собственно, дхарму, которая исцеляет, то есть учителя прибежища, дхарму как прибежище и сангху как спутников в реализации или достижении этого прибежища. Без этого буддистом не становишься, какие бы добродетели ни совершал. Извините, я... Достижение. Вторая четверка. Ага. Так.
вот. Ага. Нет, всё, извините. У меня раньше, почему-то раньше себе записала. Donc, on reprend dans le texte, bien fait selon les autres instructions. Ici, il y a 8 points. On devient bouddhiste. Bien qu'il existe de nombreuses façons de différencier les bouddhistes et des non-bouddhistes, Shantipa et Chovo Atisha ont déclaré que ce qui différencie les bouddhistes des autres est la prise de refuge. Et c'est pour cela que lorsque nous l'avons pris, il faut le chérir. Ainsi, lorsque l'on devient bouddhiste pour la première fois, il est indispensable de reconnaître les 3 joyaux du fond du cœur comme son maître, etc. Sans cela, on ne devient pas bouddhiste, quelles que soient les bonnes actions que nous pouvons faire. То есть, на самом деле, для того, чтобы стать буддистом, нет необходимости в том, чтобы были проведены какие-то специальные церемонии. На самом деле буддистом становишься уже в тот момент, когда ты в своем уме принимаешь 3 драгоценности как свое прибежище, воспринимая Будду как учителя, разъясняющего, что такое прибежище, Дхарму как собственно прибежище, а Сангху как спутников или помощников в достижении прибежища. В процессе спасения, так сказать. Либо же Будду как врачевателя, Дхарму как лекарство, а Сангху как помогающий медперсонал. Et en fait, cela signifie, qu'est-ce que ça signifie? Ça signifie que pour devenir bouddhiste, on n'a pas besoin de faire des rituels particuliers. On devient bouddhiste lorsque dans son esprit, on adhère aux pensées suivantes, à savoir lorsque l'on reconnaît le Bouddha comme étant le maître qui nous enseigne ce qu'est le refuge, le dharma comme étant le refuge et la sangha comme étant ceux qui nous accompagnent, qui nous aident pour atteindre le refuge dans cette voie vers la libération. Ou, autrement dit, le Bouddha comme étant le médecin, le dharma comme étant le médicament et la sangha comme étant le personnel soignant. То есть буддистом стать очень легко. En fait, Достаточно подумать таким образом. En fait, c'est très simple de devenir bouddhiste. Il suffit de penser de la manière suivante. И в то же время очень сложно, ведь нужно подумать искренне. Mais en même temps, c'est très difficile parce que ce qui est primordial, c'est qu'il faut le penser sincèrement. А также это легко потерять, ведь достаточно подумать, что этими прибежищами являются какие-то другие объекты. Et en même temps, c'est très facile à perdre parce qu'il suffit de se dire que peut-être ce sont d'autres objets qui sont les objets de refuge. Но, опять же, что бы мы ни делали, какие бы благие деяния не творили, какие бы одежды мы не одевали, о чем бы мы ни говорили, какие бы умные книжки не читали, если в нашем уме нет опоры на 3 драгоценности, мы не являемся буддистами.
Et de nouveau, quoi que nous fassions, quels que soient les bienfaits dont nous soyons l'auteur, quels que soient les vêtements que nous portions, quoi que nous lisions, quoi que nous disions, si nous n'avons pas si nous n'avons pas comme support le refuge dans notre esprit, alors nous ne serons pas bouddhistes. Плохо ли это? Наверное, здесь неприложимы такие категории, как хорошо, плохо. Просто это не буддийский путь. Alors, est-ce que c'est bien ou c'est mal? En fait, il n'est pas question de penser il n'est pas question de porter de jugement, de valeur de ce type-là. Simplement, dans ce cas-là, on n'est pas bouddhiste, c'est tout. И в то же время это не путь к действительному пробуждению. Et en même temps, donc, on ne se trouve pas sur la voie sur la véritable voie de l'éveil. Опять же, категория хорошо и плохо это не совсем правильный вот в данном случае. Просто мы должны знать, это то, к чему мы стремимся или нет. Mm-hmm. Соответствует это действие цели или нет. Mm-hmm. Et en fait, de nouveau, c'est pas du tout ici ça fait pas sens de penser est-ce que c'est bien ou mal, c'est simplement pas applicable. Il faut le voir, est-ce que ce qu'on fait est oui ou non, ça nous permet d'avancer sur cette voie. Итак, наши действия, которые осуществлены внутри, так сказать, парадигмы признания трех драгоценностей как прибежища, эти действия являются буддийскими действиями. И человек, живущий в этой парадигме, так сказать, является буддистом. Вот это первая как бы польза или преимущество. Et en fait, toutes les actions qui s'exécutent, qui se font dans le paradigme et de la reconnaissance des trois joyaux comme étant le refuge, à ce moment-là, ce sont des actions bouddhistes. Et la personne qui vit dans cela, dans cette manière d'être, est bouddhiste. Так, Б. Малое Б. Обретение основы для принятия всех обетов. В толковании сокровищницы Абидарма Коши сказано, то есть это, кажется, автокомментарий. Mm-hmm. Обращение к прибежищу является дверью к подлинному принятию всех обетов. И в обращении к прибежищу из 70 строф сказано: положение мирянина, принявшего прибежище трех драгоценностей, является основой 8 обетов пратимокши. Имеется в виду, что обращение к прибежищу укрепляет помышление о нирване, что обеспечивает подлинность принимаемых обетов. Donc, on continue, petit b. On devient un support valide pour le maintien de tous les vœux. Dans l'autocommentaire au trésor de connaissances, il est écrit « Ceux qui prennent refuge et franchissent la porte de l'accès correct à tous les vœux ». Et dans les 70 versets sur le refuge, il est dit « Pour les 3 types de laïcs, la prise de refuge est la racine des 8 types de vœux de pratimoksha. Cela signifie que la prise de refuge renforce la réflexion sur le nirvana, ce qui permet la sincérité dans la prise de vœux. » В оригинале здесь сказано, наверное, что имеется в виду, что обращение к прибежищу укрепляет помышление о нирване, и от этого рождаются обеты.
просто, от этого Обет рождается в силу того, что мы стремимся к нирване. Et en fait, Настоящий обет. dans l'original, il est dit différemment. Cela, donc, cela signifie que la prise de refuge renforce la réflexion sur le nirvana, et en fait, c'est cette réflexion qui nous amène à la prise de vœux. Ну и действительно, не принимая прибежище в 3 драгоценностях, даже если мы повторяем слова принятия каких-либо обетов, независимо от того, это обеты личного освобождения, вот эти 8, которые мы уже много раз перечисляли, либо же это обеты бодхисаттвы, либо же это обеты тайной мантры, если они не базируются на прибежище в 3 драгоценностях, ну или если они вне этой парадигмы на прибежище в 3 драгоценностях, как мы уже начали говорить, эти обеты не зарождаются, остаются пустыми словами. Ну, хотя можно, наверное, сказать, если мы ведем себя в соответствии с этими обетами, то это благое поведение. Это не обеты, это будет благое поведение. Удовлетворительно можно поставить. Но отлично пока нет. Et en fait, si on n'a pas sans le refuge, quels que soient les vœux que l'on prenne, que ce soit des vœux de libération individuelle, les vœux de bodhisattva ou les vœux de mantras secrets, s'ils ne sont pas basés sur le refuge dans les 3 joyaux, si on n'y reste pas dans ce paradigme du refuge dans les 3 joyaux, ce ne seront finalement que des mots creux. Donc bien sûr, si notre conduite correspond à ces vœux, eh bien oui, ça sera de la bonne conduite, on se conduira de manière adéquate, mais les vœux néanmoins resteront vides. Donc on peut dire, on aura une note satisfaisante, mais on ne pourra pas mettre très bien. С другой стороны, если мы в мыслях принимаем 3 драгоценности, и даже если мы не проходили какой-то церемонии становления буддистом, но, например, попали, ну, вот как сейчас это возможно, раньше, видимо, это было не так уж возможно, и вдруг каким-то случайным образом попали на посвящение какое-то, даруемое его святейшеством, предположим, и он там передает обеты. В начале каждого обета практически есть строки обращения к прибежищу 3 драгоценностей. И когда это совокупляется с тем, что мы в своем уме принимаем парадигму прибежища в 3 драгоценностях, и мы повторяем вот эти первые строки внутри обета даже тантрического или бодхисаттвского, но это слова обращения к прибежищу, принятие прибежища. В принципе, можно считать, что эта церемония, даже церемония принятия 3 драгоценностей произошла. Но если мы, опять же, живем в этой парадигме, если мы этого не мыслим, мы просто слепо повторяем слова, ну вот... Хорошо, что мы их повторяем, конечно. Хорошие слова. Но от этого буддистами не становимся. И обеты остальные также не рождаются в отсутствии прибежища. Et d'un autre côté, si on peut très bien avoir les 3 joyaux, le refuge dans notre esprit, même sans cérémonie. Par exemple, aujourd'hui, c'est vrai que il est tout à fait possible que par hasard, vous assistiez à une initiation de Sa Sainteté le Dalai Lama, et pendant la transmission, eh bien,
vous allez vous retrouver à prendre refuge dans les trois joyaux. Et si vous avez déjà cela dans ce refuge est prêt à être pris dans votre esprit, eh bien en plus des vœux de bodhisattva ou des vœux tantriques, finalement vous allez faire cette cérémonie parce que au début de toute transmission vous aurez toujours une prise de refuge, et si vous êtes prêt à adhérer à cela, si vous êtes dedans, eh bien à ce moment-là ça sera, si vous êtes dans cette adéquation, eh bien effectivement vous prendrez et le refuge et vous prendrez ces vœux. Sinon ça restera vous ne ferez que répéter des paroles qui sont effectivement des belles paroles, mais ce ne sera pas une prise de vœu bouddhiste. Так, В. Малое. Ослабление и истощение накопленной скверной кармы. В одном из разделов собрания практик, это Шикша Самучая, по-моему. Как? Шикша Самучая. Шикша Самучая. Чая. Ну да, лабдуй. Это Шантидева, автор. Тот же, что у Бодхичарьи Аватара, у него два вот этих известных текста. Где это было? Вот. В одном из разделов собрания практик, учащим об очищении проступков посредством обращения к прибежищу, сказано: здесь следует взять в пример сказание о свинье. Ага. То есть в Шиксамучае самой просто сказано: вспомни об этой свинье, как бы. А чего там с ней происходило, не сказано. Вот Цунгкапа в своей доброте там рассказывает. А там сын небожителя, которому предстояло переродиться в свинью, ну или родиться свиньей, наверное, или переродиться в свинью. Переродиться — это все-таки в течение одной жизни человек перерождается. Вот он был... Вот у нас были коммунисты, а переродились в буржуев. В бандитов всяких. А это он вроде бы родился свиньей, получается. Ну ладно, неважно. Все же не порождается в нее, все же не переродился в нее, поскольку обратился к прибежищу, ибо обращение к прибежищу устраняет причины дурной участи. И, как сказано стихами тут, пришедший к прибежищу Будды в дурную участь не попадет. Покинув это тело человека, он тело Бога обретет. Ого. Также там говорится о дхарме и санхе. Ну, то есть пришедший к прибежищу дхармы и далее, и пришедший к прибежищу санхи и далее. Итак, некоторые из накопленных ранее проступков ослабляются, а иные совсем истощаются. Donc, on continue, on reprend dans le texte. Petit c, on réduit et élimine les obstacles karmiques accumulés antérieurement. Dans une des parties du compendium des instructions, qui est Shiksha Samuchaya de Shantideva, ici, qui enseigne la manière de purifier les transgressions grâce à la prise de refuge, il est dit: ici, il convient de prendre exemple sur l'histoire du cochon. Là s'arrête la citation, mais Tsongkhapa, dans sa grande bonté, lui, prend le temps de nous donner un petit peu plus d'explications. Ça, c'est ce que dit Lama Tengon, et on reprend dans le texte. Là, le fils d'un habitant des cieux, qui devait prendre renaissance sous la forme d'un cochon, ne connut pas cette renaissance parce qu'il prit refuge. Car en effet, le fait de prendre refuge élimine les causes d'une mauvaise renaissance. Ceux qui prennent refuge en le Bouddha n'iront pas vers de mauvaises migrations. Après s'être défaits de leur forme humaine, ils obtiendront celle d'un dieu. Et ici, là on parle également du dharma et de la sangha. Ainsi, ceux
certaines des mauvaises actions accumulées précédemment, elles s'affaiblissent et d'autres disparaissent complètement. А вообще дело было так. Когда-то, когда в нашем мире пребывал Будда Шакьямуни в облике достигшего пробуждения принца Сиддхарты, то есть он уже побывал в мире 33, вернулся оттуда. Вот как-то один из небожителей в мире 33, в мире Трайстримша, увидел 5 признаков своего увядания. Ну, то есть его цветочные гирлянды стали увядать. А так у них от рождения, у небожителей, эти цветочные гирлянды всегда свежие и всегда благоухают. А тут он увидел, что эти гирлянды стали увядать. У него появился, у его тела появился неприятный запах. А так у них обычно их нет. Остальные небожители от него как-то стали меньше с ним общаться. Он стал менее популярен, так сказать. А подписчиков меньше стало. И так далее. На Инстаграме. Не только. Ну, в ТикТоке. А помимо этого, небожитель обладает некоторым ясновидением. И ему стали появляться облик того, в ком он должен родиться. В виде кого он должен родиться. А родиться он должен был принять рождение в утробе. Он увидел, что это в районе города, ну, наверное, не города, это в Магадхе, это в Индии, в Центральной Индии, в царстве-государстве Магадха была Ракшаси со свиной головой. И вот в ее чреве он должен был родиться. Увидев это, он очень сильно опечалился. Ходил весь такой смурной, несчастный, горемыка. И его вдруг как-то увидел Индра. Подозвал его к себе и спрашивает, что случилось, что это у тебя это... Смайлики такие нехорошие. Тот рассказал, в чем дело. Индра стал думать и говорит, ну, кажется, я не могу придумать никаких других способов, кроме как, ну, вот тебе нужно обратиться к прибежищу в 3 драгоценностях. То есть я считаю, что тебе нужно так и поступить. И приказал ему, ну-ка, иди и обращайся к прибежищу в 3 драгоценностях. Небожитель послушал его, стал обращаться к этому прибежищу. И когда его как бы жизненный срок в Трайстримсе закончился, он принял рождение в Тушите. А Индра, он же как бы взял на карандаш это дело, стал следить за ним. Сколько не обозревал своим ясновидением как бы все миры ниже Трайстримши, он не мог увидеть, где родился этот небожитель. И он забеспокоился. Пришел к Будде и стал спрашивать, вот был такой-то, такой-то небожитель, вот он должен был родиться здесь в чреве Ракшаси, в Магадхе. Я ему посоветовал обратиться к прибежищу в 3 драгоценностях, но он куда-то пропал. Что с ним случилось? И тогда Будда показал ему, что тот родился в Тушите. Тушита находилась выше, чем Трайстримша, поэтому Индра не мог своим ясновидением проникнуть туда, так как этот мир гораздо выше, на 2 мира выше, чем мир Трайстримши. И вот тогда Индра как бы в восторге своем и провозгласил эти слова о том, что вот пришедший к прибежищу Будды в дурную участь не попадает, покинув это тело, ну, человека ли? Он, на самом деле, вряд ли должен был говорить, что человека.
Ну да. Тут сказано человека. Тело человека, он тело Бога обретает. Ну, с другой стороны, да. Ведь относительно небожителей Тушиты, жители Трайстримши, ну, вот примерно так же, как и мы, люди, относительно... То есть, так же, как для жителей Трайстримши мы люди. Ну, то есть мы как бы ниже их на два мира находимся. Также и для этих, для тушитинцев, так сказать, трейстримшинцы на два мира ниже. Может быть, это имеется в виду. Ну, вот как-то так было. Et donc, comment cette histoire s'est déroulée? C'était à l'époque du Bouddha Shakyamuni, qui était donc le prince Siddhartha, qui était à ce moment-là déjà revenu du monde des 33. Et un des habitants du monde des 33, un de ces donc des habitants un dieu, commença à voir les 5 signes, les signes qui lui annonçaient la fin de son existence dans ce monde-là. Donc tout d'abord, il faut savoir que les dieux, quand ils naissent, ils ont des guirlandes de fleurs autour du cou qui sont toujours fraîches. Donc là, un des premiers signes, c'est que les fleurs commencent à se faner. Et leur corps, qui est toujours extrêmement odorant, là, ce corps commence à sentir mauvais. Et les autres dieux qui commencèrent à se détourner de lui, ils étaient moins sympathiques avec lui, il était lui-même devenu beaucoup moins populaire. Donc tous ces signaux, lui, c'était déjà des signes précurseurs que sa vie son existence arrivait à sa fin. Et puis, les dieux peuvent aussi avoir des visions. Donc, il vit que sa prochaine renaissance, et il vit que ça se passerait, donc qu'il renaîtrait dans la matrice d'une Rakshasi à tête de truie, et qui se trouverait en Inde, pas loin de la ville de Magadha. Et donc, en voyant tout cela, il est tombé dans un désespoir vraiment très très profond. Il était très malheureux et Indra le vit et il l'appela et lui dit: mais qu'est-ce qui se passe? Pourquoi est-ce que tu es aussi malheureux? Et alors le dieu lui répondit, il dit: écoute, voilà ce que j'ai vu, voilà ce qui m'attend. Et Indra lui donna le conseil de prendre refuge dans les 3 joyaux. En fait, ça se fait plus qu'un conseil. Il lui ordonna de prendre refuge dans les 3 joyaux. Donc le dieu l'écouta, il prit refuge dans les 3 joyaux, et quand la durée de son existence dans le monde des 33 s'arrêta, en fait, il eut une renaissance dans le monde de Tushita. Et Indra, lui, il surveillait, il regardait un petit peu pour voir où est-ce que finalement allait renaître ce dieu. Et puis, il le voyait pas. Il regardait, il ne le voyait pas. Et un petit peu inquiet, il alla demander au Bouddha, lui dit: mais où est donc passé ce dieu qui devait, en principe, renaître et passer par la matrice d'une Rakshasi à tête de truie et renaître dans la région de Magadha. Et en fait, le Bouddha lui répondit qu'il était né, il avait connu une renaissance dans le monde de Tushita, qui est 2 mondes plus haut que celui des 33. Et c'est alors que Indra prononça les paroles que nous avions dans le texte: ceux qui prennent refuge en le Bouddha n'iront pas vers de mauvaises migrations. Après s'être défaits de leur forme humaine, ils obtiendront celle d'un dieu. Alors ici, on parle de forme humaine et de Dieu, mais ce qu'il faut savoir, c'est comme nous, on est le monde des humains et 2 mondes en dessous du monde des dieux, de la même façon, le monde des 33 est 2 mondes en dessous du monde de Tushita. Donc c'est ce qui explique en fait cette différence. А мы вот то, что до пользы указано других этих, мы это все закончили, да? А? То, что выше было достижение убавления, совершенно уменьшение полностью всей скверной ложной веры.
Ну вот у меня здесь было помечено, О, остановились, что мы А, получаем большую защиту, первая, да, вторая серия. Первое, мы получаем большую защиту, а второе, обладание великой защитой. да, обладаем великой защитой. А вот это мы пропустили, да? И мне кажется, что мы, получается, пропустили вот это Ага. достижение, убавление, вот три Да-да-да-да-да. первые, вот Это мы поэтому, пропустили, да. вот что у меня, поэтому у меня оставалось. Ага. А я искала до этого почему-то. Я запутался тоже. Мгм. Так, ладно. У меня было правильно помечено во А, французском. да. Здесь мы... Ладно. Ну, давайте вернемся сюда. Это, опять же, о той пользе, которая указана у данного арги. Здесь первую четверку мы разобрали. Вторая четверка – это обладание великой защитой. Об этом скажу позже. Это вот там будет. И второе – это достижение убавления совершенного уменьшения и полного исчезновения всей скверны ложной веры. Уменьшается и истощается дурная карма, накопленная из-за веры и почитания за прибежище плохих учителей, учения и друзей. То есть в силу того, что мы обращаемся к прибежищу в трех драгоценностях, мы очищаемся от той скверны, которая образовалась в силу того, что мы искали прибежище не там. В каких-то, может быть, кровавых культах и тому подобных вещах. Donc en fait, on a sauté juste deux paragraphes. Donc on revient en arrière et on reprend là où on s'était arrêté la dernière fois. Donc c'était la deuxième série. On avait vu le premier point, on reçoit une grande protection. Et là, le deuxième point, c'est on réduit, on anéantit et annihile complètement tout obscurcissement dérivé d'une croyance incorrecte. Et le karma négatif accumulé à cause de confiance et de prise de respect, de refuge en de mauvais maîtres, enseignements et amis s'amoindrit et diminue. En fait, ça signifie que lorsqu'on prend refuge dans les trois joyaux, cela nous permet de nous débarrasser peut-être de ce qu'on a accumulé comme karma négatif, si on s'est adonné à d'autres rituels, comme par exemple, je sais pas moi, des cultes sanguinaires ou autres. Так, третье – это истинное становление возвышенным, вступление в ряды возвышенных людей. Ну, то есть это становимся достойными людьми. Et donc après, le troisième, c'est que on compte ainsi parmi les excellentes personnes qui accomplissent sincèrement le sublime. Четвертое – это доставление удовольствия, радости всемирным учителям, Буддам, праведникам и богам, проявляющим энтузиазм в учении. То есть входим в среду возвышенных людей. От этого радуются учителя и другие. Почему же радуются боги? Они думают, мы, будучи раньше такими-то людьми, обладали прибежищем, благодаря чему после смерти там, в мире людей, родились здесь, в мире богов. Поэтому же, поскольку же этот человек обладает прибежищем и многократно обращается к нему, он, родившись среди нас, станет нашим другом и радуется, и хвалят его. Ведь в силу того, что очень мало людей совершает достаточное число добродетельных поступков, очень малое число тех, кто пополняет ряды небожителей. Их же ряды постоянно истощаются. Поэтому, когда появляется кто-то, кто придет к ним, это и радует их. Donc le point 4, on se réjouit et attire l'approbation des maîtres Bouddha, des amis spirituels et des déités qui se plaisent à l'enseignement.
on entre dans l'entourage des êtres élevés qui réjouissent les maîtres et autres. Pourquoi est-ce que les dieux se réjouissent-ils? Ils pensent, nous étions auparavant des êtres humains, nous avions pris refuge, et grâce à cela, après la mort, nous sommes nés ici. Comme cet être humain qui a pris refuge et s'adresse de nombreuses fois à lui, alors, lorsqu'il renaîtra parmi nous, il sera notre ami. Et ils se réjouissent et ils le louent. Et en fait, comme il y a très peu de personnes qui font suffisamment de bonnes actions, il y en a peu qui renaissent sous la forme de Dieu. Et c'est pour cela, il y a de moins en moins de dieux, et c'est pour cela qu'ils se réjouissent tellement lorsqu'ils lorsqu'ils voient qu'il y a des êtres humains qui vont renaître parmi eux. Мгм. Так, дальше мы вроде бы все разобрали. Oui. Возвращаемся к тому месту, где мы отскочили. Г. Это накопление великих заслуг. Соответствует сказанному выше. То есть... Ну и опять же, как в одной из сутр сказано, если бы можно было придать форму заслуги от обращения к прибежищу в трех драгоценностей, то эта форма не вместилась бы в троекосмии. То есть настолько велика эта заслуга. Et maintenant on revient là où on en était, donc le point D, on accumule, quels sont les bienfaits selon les autres instructions, c'est que les bienfaits de la prise de refuge, on accumule de vastes mérites. Et ici, comme on l'avait dit précédemment, c'est les mérites que l'on accumule lorsque l'on prend refuge dans les trois joyaux, si on pouvait leur donner une forme matérielle, eh bien, elle serait tellement immense qu'elle n'arriverait pas à entrer ou être contenue dans le tricosme. Не впадение в дурную участь. Это должно быть понятно из предыдущего. Ну, вот, собственно, как с этой... Как сказано в сказании о свинье. Ну, вот. Alors, le point E, on ne tombe pas dans des renaissances infortunées et ce point peut être déduit sur la base de ce qui a été énoncé précédemment. Comme par exemple, on l'a vu avec cette histoire de renaissance sous la forme d'un cochon. Как сказано, люди и нелюдь не могут создавать препятствия. Или чинить препятствия. Так. Как сказано в сутре, это опять же у Дана Варга имеется в виду. Или как? Собрание сказанного по поводу. То есть там происходило какое-то событие, и по поводу этого события кто-то что-то как бы говорил. Вот эти, собственно, красивые высказывания собраны в один текст. Так, многие люди, несчастье страшась, к прибежищам разным идут под защиту, к духам лесов, гор, деревьев священных, но эти прибежища не основные, и высшей защиты они не дают. К прибежищам этим приходят, но все же не избавляется от всех невзгод. Если же кто прибежище ищет в Будде, Дharме и Санке святой, уходит воистину тот от страданий, от результатов и их причин, и, продвигаясь блаженно к нирване, священным путем, восьмеричным идя, он истины высшие видит 4, доподлинно мудрости глазом их зрит. Вот эти прибежища основные, вот эти прибежища выше других. Вот и если прибежищем этим веряться, от всех избавляешься тягот и бед. Donc, les points F, les humains et non humains ne peuvent nous créer des obstacles.
ainsi qu'il est écrit dans le sutra Udanavarga, qui est aussi appelé, en fait, c'est ce qui est, il est appelé la partie de l'écoute. Donc c'est ce qui a été dit à ce sujet. Et donc là, cet extrait du sutra, les gens effrayés par de diverses terreurs, le plus souvent prennent refuge en les esprits, des montagnes, des forêts et des jardins, ou des arbres dans les lieux de culte. Ceux-là ne sont pas les principaux objets de refuge. Ces objets de refuge ne sont pas suprêmes. Si vous vous en remettez à de tels objets de refuge, vous ne serez pas libérés de toute souffrance. Mais quand vous prenez refuge en le Bouddha, en le Dharma et en la Sangha, vous voyez avec sagesse les 4 nobles vérités. La souffrance, la cause de la souffrance, la transcendance complète de la souffrance et la félicité du noble sentier octuple qui mène au nirvana. Ceci est le principal objet de refuge. Ceci est le suprême objet de refuge. Si vous accordez votre confiance à cet objet de refuge, vous serez délivré de toute souffrance. Ici, Все. Здесь следует взять в пример рассказ об иноверце, освоившем воздушный аркан. Это рассказывал Атиша. Он рассказывал о том, что в Индии были такие, ну как их назвать, тут их всех тиртиками называют, ну в общем, как бы маги, факиры или кто это были, не знаю. В общем, был такой дядька, который с помощью воздушного аркана, это опять как бы заклинание такое, подчинил всех жителей одного поселения, кроме одного мальчика. Ну, он, для их подчинения он не использовал сам воздушный аркан, он лишь угрожал, ну и как-то влиял, что ли, на их умы, потому что, собственно, каким образом он подчинил их, не говорится. Просто он владел воздушным арканом и подчинил эту деревню. Но если ты используешь воздушный аркан против кого-то, тот умирает. То есть он каким-то другим способом, видимо, их подчинил. Угрожал. Но он подчинил их так, что они чуть ли не марионетками стали, зомби такими, безмысленными. А вот этот один мальчик остался свободным, так сказать. И этот маг спросил у этого мальчика: как ты так получилось, что ты остался свободным? А мальчик говорит: а я не подвластен тебе, ты ничего не сможешь мне сделать. Маг рассердился и применил против него этот аркан. Но с мальчиком ничего не произошло. Тогда маг испугался, что с ним что-то случилось, что он нарушил какие-то свои вот эти, связанные с его духом и какие-то обязательства, и он потерял эту магическую силу. Он проверил на пробегавшей мимо собаке этот аркан. Собака умерла. Тогда он успокоился. Но в то же время он удивился тому, что мальчик-то не подвластен ему. Он не может применить против него этот аркан. Ну или получается, как бы арканом можно захлестнуть, но не задушить. Или что? Ну, как бы то ни было. В общем, он пошел к мальчику на переговоры, так сказать. Мальчик, что случилось? Почему же так это... Какие у тебя есть особые какие-то качества, в силу которых я не могу тебя подчинить? А мальчик ему сказал, что у меня нет никаких особых качеств, просто я обращаюсь к прибежищу в 3 драгоценностях. И тогда маг проникся мыслью о том, что насколько могущественны эти 3 драгоценности, и бросил все эти свои дела и обратился принял прибежище в 3 драгоценностях, так сказать.
Et donc il convient, donc on reprend dans le texte et on fait référence à une histoire que la Matengon après va raconter. Donc ici, il convient de prendre exemple sur le récit d'un non-bouddhiste qui maîtrisait le lasso devant, etc. Donc en fait, ça fait référence à quelque chose qui a été transmis par Atisha, qui racontait qu'en Inde, il y avait beaucoup de mages, de fakirs, et donc l'un d'eux maîtrisait avait ce lasso devant. Et en fait, il avait sous sa coupe tous les habitants d'un village, à part un petit garçon. Et donc en fait, c'est vrai que c'est un petit peu bizarre de se dire comment ça. Il avait l'emprise sur tous les habitants d'un village grâce au lasso de vent. Mais en fait, si on utilise le lasso, il serait pas mort. Mais en fait, voilà, c'est pas très clair comment, mais toujours est-il que les habitants de ce village étaient devenus des espèces de zombies sans esprit qui était complètement sous l'emprise de ce mage. Et il n'y avait qu'un petit garçon qui était complètement libre et qui se comportait différemment. Et ce mage lui demanda, il dit mais pourquoi est-ce que enfin il se demandait comment ça se fait qu'il n'ait pas peur de lui et que l'assaut ne lui fasse rien. Et donc un jour il testa son lasso de vent sur le garçon et ça ne lui fit rien. Et tout à coup, donc le mage commença à se poser des questions et il eut même peur d'avoir perdu ses pouvoirs. Et puis il essaya, il testa son lasso sur un chien qui passait par là. Le chien mourut. Et puis donc là il se dit bah non, finalement mon pouvoir est toujours là. Et il demanda au garçon, mais dit mais comment ça se fait que que mon lasso ne te fasse rien, c'est bizarre. Et il entra donc, il décida de s'adresser à ce garçon directement et commença à négocier avec lui pour essayer de comprendre quelles étaient les qualités dont il disposait, comment il se faisait qu'il il ne réagissait pas à ce lasso devant. Et en fait, le jeune garçon dit, ben non, moi j'ai rien, j'ai pas de qualité particulière, si ce n'est que je prends refuge dans le Trois Joyaux. Et là, le mage se rendit compte à quel point, quelle puissance avait ce refuge, cette prise de refuge dans les Trois Joyaux, et lui-même décida de prendre refuge dans les Trois Joyaux et devint bouddhiste. Ж. Малое. Осуществление всего задуманного. Если перед совершением какого-нибудь благого дела сделать подношение 3 драгоценностям и, обратившись к прибежищу, помолиться об исполнении дела, то оно успешно осуществится. Donc G, on accomplit tout ce qu'on désire. Si avant d'accomplir quelque chose de bénéfique, on fait une offrande aux Trois Joyaux, et si en prenant refuge, on prie pour que la chose se réalise, alors ce sera couronné de succès. Есть такая легенда, это еще до прихода Будды Шакьямуни, видимо, из Индии в Гималаях путешествовали 3 пратикабут, и вот они пришли в те места, где обитали тибетцы. Пратикабуды — это на самом деле не очень такие многословные товарищи, они очень мало общаются обычно с людьми, не совсем так сказать, социализированные, не социальные, антисоциальные элементы такие. Но тут они почему-то решили, что вот надо в этом месте у местных товарищей породить веру в 3 драгоценности. И вот один из них
рукой проткнул скалу, другой зубами сомкнул ущелье, а третий плечом стал трясти все окружающие горы, ну, то есть касаясь их. И люди стали спрашивать, что это, как бы все это означает. Тогда первый объяснил, что в силу того, что я обращаюсь к прибежищу Будде, я имею такую силу. Все, что я захочу, воплощается. И он показал, что протыкает пальцем эту скалу. Второй говорит, в силу того, что я обращаюсь к прибежищу в Дхарме, я имею такие возможности. Вот я вот зубами сомкнул ущелье. Ну и третий говорит, а я вот в силу того, что обращаюсь к прибежищу в Сангхе, имею такую возможность как бы воплощать свои желания. Трясу все эти ваши горы. И, мол, еще до прихода Будды в Тибете уже что-то, какая-то вера в три драгоценности появилась, ну, может, и она и забылась потом. Ну, на самом деле, эта легенда немножко подозрительно выглядит. Может быть, конечно, и было так. Может быть, нет. Et donc ça, c'est une... Pour illustrer cela, donc Lama Zhengon nous raconte une légende qui s'était passée avant l'arrivée du Bouddha Shakyamuni. Donc on avait trois Pratyeka-Bouddhas qui voyageaient de l'Inde vers l'Himalaya, et ils arrivèrent dans un lieu qui était habité par des Tibétains. Et en fait, les Pratyeka-Bouddhas, ce sont des êtres qui sont pas très sociaux, qui parlent peu. Et par contre, arrivant là, ils décidèrent qu'il était vraiment très important de faire naître la foi dans les trois joyaux. Donc, ils arrivèrent parmi des Tibétains. Donc, l'un d'eux, le premier, montra comment il pouvait casser une montagne avec sa main. Le deuxième montra qu'avec ses dents, il pouvait ramener les deux pans d'une vallée et fermer la vallée. Et le troisième montra qu'avec son épaule, il pouvait secouer et faire trembler les montagnes. Donc les gens disent, les habitants s'étonnèrent voyant cela, ils disent, comment vous faites ça? Et là, ils expliquèrent. Le premier dit que c'est grâce à ma foi dans le fait que j'ai pris refuge dans le Bouddha. Cette foi me donne la possibilité de casser une montagne avec ma main. Le deuxième dit que c'était parce que j'ai pris refuge dans le Dharma que je peux de mes dents rassembler les deux pans d'une vallée. Et le troisième dit que c'est parce que il avait pris refuge dans la Sangha que ça lui donnait la possibilité de secouer et de faire trembler ces montagnes. Et c'est ainsi que d'après cette légende, c'est ainsi qu'avant même l'arrivée du Bouddha, il y avait déjà au sein des Tibétains la foi dans les trois joyaux qui s'était installée. Là, Lama Zhengon dit voilà, c'est une légende qui peut-être on ne sait pas, peut-être que ça a été, ça n'a pas été, ça peut peut-être paraître un peu suspicieux, mais voilà, cette légende est là. Вряд ли с тех пор сохранились какие-то письменные источники. Je pense pas qu'on ait gardé de traces écrites. Так, З. Быстрое достижение состояния Будды. В вопросах Льва сказано: благодаря вере избавляются от несвободных состояний. Итак, благодаря вере, доверительной, наверное, вере в закон кармы и воздаяния, или уверенной веры, как бы,
вера, исходящая из уверенности в закон кармы и результата, избавляются от 3 несвободных состояний. То есть от 3 дурных участей, так лучше сказать, из 3 несвободных. И благодаря вере, как бы страстной, что ли, вере, вот это активного чувства веры, благодаря этому избавляются от рождения в мире богов-долгожителей. Пребывание там похоже на бесконечный приход, бесконечный, как его называть-то? Как состояние, когда наркоман принимает дозу, это называется? Кайф? Ну, пускай так будет, бесконечный кайф, когда ничего не, как бы нет никаких осудочных мыслей. Это очень долгое время. Да, это, наверное, и приятно, но тут просто исчерпываются все заслуги, они накопленные. И когда заканчивается жизнь там, существо рождается в аду обычно. Поэтому это состояние несвободное. Существо не имеет возможности выбора, находясь в этом состоянии. А благодаря чистой вере, то есть не замутненной ложными помыслами, избавляется от остальных несвободных состояний, от остальных 4 несвободных состояний, то есть это те, которые уже в мире людей. 8 несвободных состояний – это 3 дурных участи, боги-долгожители – 4, рождение в окраинных землях, где нет возможности услышать слово Будды, рождение в окружении существ, которые агрессивно к этому относятся, и опять же нет возможности услышать это слово. И сам как бы являешься носителем такого мышления. Рождение несвободным в том смысле, что не имеешь достаточной силы рассудка, чтобы понимать, что такое хорошо, что такое плохо. Ну и рождение в такое время, когда... О нет, это внешнее уже получается. Так, одну забыл. Нет, почему? Все 8? Да, это... Ну, будет потом в мире, где нет Будды, где 5, 6... Нет, это внешние условия. Ну да. В мире, то есть рождение тогда, когда не пришел Будда. Ага. А Вот. 5 тогда это мир, где нет Будды. Нет. 3 дурных участи, Да. боги-долгожители, окраинные земли, Да. варвары, недостаточно, как бы неполноценность, неспособность как бы к судочному мышлению, ложные взгляды, когда сам являешься носителем этих ложных взглядов, когда фанатично веришь во что-то ложное, и ты не можешь принять никаких доводов, опять же, рассудка. И 8 это если в этот мир никогда не приходил Будда. Да. И вот благодаря доверию, пониманию веры в карму, мы освобождаемся от рождения в 3 дурных участях. Благодаря вот этой активной вере, как ее назвать-то? Ну, она страстная вера называется.
избавляемся от рождения в мире богов-долгожителей. А благодаря уже чистой вере, незамутненной неправильным пониманием, мы избавляемся от рождения в виде носителя ложного воззрения, в виде каких-то людей в окраинных землях, где, видимо, даже теперь интернета нет, либо же в том времени и месте, где не был Будда, куда не приходил Будда. Donc, ici, donc, grâce à la foi, vous éviterez des états sans liberté. Donc, ici, qu'est-ce que ça signifie? Donc, tout d'abord, grâce à la foi, la foi va nous permettre le fait de reconnaître la loi du karma, d'en être sûr et de reconnaître la loi de cause à effet. Ça nous permet d'éviter une renaissance dans les 3 mondes inférieurs. Le fait d'avoir ce qu'on appelle une foi active ou une foi passionnée, ça nous évite une renaissance dans le monde des dieux. Et le fait d'avoir une foi pure, ça nous permet d'éviter une renaissance dans les 4 autres mondes qui font partie du monde des humains, à savoir de renaître dans un monde, dans des mondes périphériques dans lesquels la connaissance ou le Bouddha n'est pas encore arrivé. Le deuxième, c'est de renaître dans un monde où les habitants sont extrêmement agressifs contre le Bouddha et qui ont des vues erronées. La septième des régions, c'est celle dans laquelle les habitants n'ont pas de capacité de discernement et qui sera partagée par vous. Et le 8e, c'est de naître dans un monde, à une époque où le Bouddha ne sera pas encore venu. И согласно сказанному, обращение к прибежищу позволяет обрести особенное свободное положение. То есть отсутствие несвободы – это и есть свобода. А встретиться с прибежищем, то есть избавиться от несвободы – это еще одно. У нас, то есть есть возможность встретиться. И вот, использовав эту возможность, мы встречаемся с прибежищем. Опять же, встретившись с прибежищем, у нас есть возможность практиковать. Мы можем практиковать, а можем не практиковать. Но вот если, опять же, воспользуемся этой возможностью и можем практиковать особый путь, и благодаря этому мы, опять же, можем практиковать искренне, можем практиковать не очень настойчиво, вот, но благодаря искренней практике, благодаря этому, чему быстро достигается состояние Будды. Появляются возможности. Это не значит, что у нас автоматически уже все это приведет как паровозом. У нас появляются возможности для всего этого. Et en accord avec ce qui vient d'être dit, la prise de refuge permet d'acquérir un état de liberté particulière, de rencontrer le refuge et de pratiquer une voie spécifique grâce à laquelle on atteint rapidement l'état de Bouddha. Mais ici, donc, bien sûr, la prise de refuge, elle permet d'atteindre un état de liberté particulière, et ça, on a la possibilité d'atteindre cet état ou pas. On peut rencontrer le refuge, et à ce moment-là, on a cette possibilité de pratiquer ou pas, et à ce moment-là, on peut, si l'on décide de pratiquer, on va avancer sur cette voie spécifique, grâce à laquelle on peut, et de nouveau, grâce à la pratique ou pas, on peut atteindre rapidement l'état de Bouddha. Il faut bien avoir à l'esprit que ce n'est pas quelque chose d'automatique. On a cette possibilité qui nous est donnée, et après, il faut pratiquer, faire des efforts pour pouvoir avancer sur cette voie. Mais la possibilité nous est donnée.
Таким образом, памятуя о пользе, следует ежедневно по 3 раза днем и 3 раза вечером, ну, имеется в виду утром и вечером, либо же днем и ночью, обращаться к прибежищу. Et ainsi, en se souvenant de ces avantages, il convient de prendre refuge quotidiennement, 3 fois le matin et 3 fois le soir. Таким образом, получается 6 раз в сутки. Donc 6 fois par jour. Так, это у нас Е. Это выше было... Трижды днем, трижды ночью. Время. Общие обязанности. А, Б, С, Д, Е. Б, В, Г, Д, Е, видимо. Д, Е. Так, Е – это хранить преданность 3 драгоценностям, не отказываясь от них, даже в шутку или ради жизни. Мы, несомненно, расстанемся с телом, жизнью и имуществом. Но если ради них откажемся от драгоценностей, во всех жизнях постоянно придется страдать. Поэтому вновь и вновь зарекайтесь, что бы ни случилось, не откажусь от прибежища. И даже шутки ради не произносите слов отказа от прибежища. Donc, on reprend dans le texte maintenir son refuge et ne pas abandonner les 3 joyaux, même pour plaisanter ou pour préserver sa vie. Nous allons bien entendu nous séparer de notre corps, de notre vie, de nos biens, mais si pour eux nous renonçons aux joyaux, nous souffrirons dans toutes les vies futures. C'est pour cela qu'il faut promettre de nouveau et de nouveau. Quoi qu'il arrive, je ne renoncerai pas au refuge. Et même en plaisantant, ne prononcez pas de paroles de renoncement de refuge. Но тут опять же имеется в виду искренний отказ. Mais ici, de nouveau... Это не очень хорошо. А как, например... Иногда, когда... Сейчас, наверное, положение уже изменилось, а вот где-то еще в 2005 году тибетцев, если выпускали из Китая, по возвращении они должны были сделать несколько заявлений о том, что они вот ездили по каким-то своим буддийским делам, а с этим сепаратистом Далай-ламой они не имеют никакой связи. Вот. И на посвящение Калачака его святейшество говорил сам, обращаясь к тибетцам, которые приехали из-за Тибета: когда вы вернетесь домой, если китайцы будут требовать от вас сказать, что я плохой, говорите, что я плохой. Ничего страшного. Я знаю, что вы в меня искренне верите, и я вам искренне доверяю, между нами чистые взаимоотношения, поэтому если вы кого-то обманете такими словами, это не будет как бы плохо. Как бы главное, сохраните свою жизнь. Это гораздо важнее. Вы сохраните свою жизнь, вы сохраните возможность для практики, и вы сохраните наши чистые взаимоотношения. Et donc là, quand on parle, quand on dit ne prononcez pas de paroles de renoncement au refuge, de nouveau, il faut que ce soit des paroles sincères. Il faut que vraiment vous décidiez de renoncer à cette prise de refuge que vous avez eue. Et là, la Matangon dit par exemple, donne comme exemple ce qui se passait moins maintenant, mais jusque dans les années 2000-2005, lorsque les Tibétains arrivaient à sortir de Chine pour aller à des enseignements ou autres en voyage, en fait, lorsqu'ils rentraient au Tibet et qu'ils repassaient la frontière, ils devaient faire des déclarations. Comme quoi, donc, ils devaient jurer qu'ils étaient allés ailleurs
peut-être pour leurs affaires, même si c'était pour des questions de bouddhisme, mais qu'ils n'avaient aucun lien avec le séparatiste qu'est le Dalai Lama. Et là, Sa Sainteté disait pendant des enseignements, et il l'a dit notamment à l'enseignement du Kalachakra, en s'adressant aux Tibétains qui étaient présents, il dit, écoutez, entre nous, le lien existe, il n'y a aucun problème. Mais si vous trompez les autorités dans vos déclarations et si vous mentez quelque part, il n'y a pas de problème. Nous savons que le lien existe entre vous et moi, et il est plus important que vous arriviez à garder vie sauve, ce qui vous donnera la possibilité de continuer à pratiquer, plutôt que de faire une véritable déclaration. Donc là, ce n'est pas un véritable renoncement au refuge dans ce cas-là. Мои предшественники. Так, это получается. Ну, имеется в виду предшественники Цонкапы, то есть учителя прежнего, прошлые учителя упоминали еще одну обязанность, то есть не все, а некоторые, видимо. В какую сторону света идешь, практикуй обращение к прибежищу Татхагаты той стороны. Но источника ее я не видел. Некоторые считают, что тут имеется в виду направление, как внутри мандалы, то есть там 5 Будд, 4 основных направления и центр. А некоторые считают, что это имеется в виду сутра устранения тьмы в 10 направлениях. И там в этой сутре рассказывается о татхагатах, которые располагаются в этих 10 направлениях. И там прямо и говорится, что когда идешь в ту сторону, обращайся к прибежищу вот этого татхагата, и тогда в пути у тебя не будет препятствий и так далее. Но когда Цункапа говорит, источника я не видел такого, он все-таки... пусть не прямо, но, видимо, косвенными словами говорит, что это не соотносится, по его мнению, это не является как бы правилом или тем, что следует соблюдать. 3 драгоценности и в любом направлении 3 драгоценности. Как эта сутра называется? Устранение тьмы в 10 направлениях. Я не помню, как на санскрите. Et donc on reprend dans le texte avec un commentaire de la Matengond. Donc mes prédécesseurs ont rappelé encore une obligation. Suivant la direction dans laquelle tu te diriges, il faut prendre refuge dans le Bouddha correspondant à cette direction, mais je n'ai jamais vu l'original dans lequel c'est écrit. Donc, quand Tsongkhapa fait ici référence aux prédécesseurs, à ses prédécesseurs, ce sont donc les maîtres du passé. Et quand on parle des directions, donc ça peut être à la fois soit les 5 Bouddhas et les directions qu'on trouve à l'intérieur du mandala, ou bien encore dans le sutra appelé celui qui élimine les obscurcissements dans les 10 directions. Donc là, on parle des Tathagatas qui se trouvent dans les 10 directions. Et on y dit que quand tu vas dans une direction, tu dois prendre refuge dans le Bouddha qui se trouve dans telle ou telle direction. Mais Tsongkhapa ici écrit, mais je n'ai jamais vu l'original dans lequel c'est écrit. Donc en fait, ce que ça signifie, c'est qu'il fait en fait allusion qu'il ne faut pas considérer cela
comme une règle et que, en fait, les trois joyaux restent les trois joyaux, quelle que soit la direction dans laquelle on s'engage. Мгм. 6 общих обязанностей, то есть о чем говорилось, изложены согласно толкованию Светоча на пути. Это то, что Атиша написал. Первые 3 отдельные обязанности взяты из сутр, а 3 вторые из 6членного обращения к прибежищу. 6членное обращение к прибежищу – это текст, написанный Вимала Митрой. Vimala. Угу. Вимала. Там 6 это место, время, юлдуй гавардан, джидой юлдуй гавардан, необходимость, место, время, необходимость, пеньон лауджа ламбанам, пеньон польза, дисциплины, Польза дисциплины. польза, запятая, А. дисциплины, ну или как бы обязанности. И лама, то, что следует принять, вот слово обязанности, оно тоже к этому подходит. Поэтому, наверное, предыдущие лучше дисциплины, то есть 5-я дисциплина, а 6-е это то, что следует принять, обязанности. Лабана. Итак, в этом тексте сказано: перед образом Будды, строфой учения и желтой заплатой, то есть как минимум образ Будды, любой образ Будды, пусть даже нарисованный ребенком ради игры, а строфой учения, то есть даже небольшим клочком из книги, и желтой заплатой, как символом монашеского одеяния, как признаком санхи. Благоговейте их, почитайте, подобно учителю Будды речения, всегда на главу возлагайте с почтением. Ни в коем случае не осуждайте на членов собрания безгрешных и грешных, смотрите же, как на святых. Donc, on reprend dans le texte avec un commentaire. Donc, les 6 préceptes généraux sont décrits selon le commentaire sur les points difficiles de la lampe de la loi vers l'éveil, de la voie vers l'éveil d'Atisha. Les 3 premiers préceptes individuels sont pris dans les sutras et les 3 derniers dans les 6 aspects de la prise de refuge. Donc, les 6 aspects de la prise de refuge, c'est un texte de Vimalamitra et dans lequel on dit que ces 6 aspects sont tout d'abord le lieu, deuxièmement le temps, troisièmement le fait que c'est indispensable, quatrièmement l'utilité, cinquièmement la discipline et sixièmement l'engagement. Et donc et maintenant vous avez un extrait: avec foi et profond respect, considérez comme le maître suprême une image du Bouddha, donc ça c'est le joyau du Bouddha, un verset des Écritures, le joyau du Dharma, ou un morceau de vêtement religieux de couleur jaune, le joyau de la Sangha, et ne méprisez pas, mais placez au-dessus de votre tête tout ce qu'il a enseigné. Les êtres purifiés, ainsi que ceux qui ne sont pas encore purs, regardez-les comme des êtres saints. Об обязанностях, изложенных в собрании установленного, Камапа сказал: они согласуются со сказанным Наизурой. Он, как и я, слушал их от Гомпапы. Взяты они из этапов пути, переданных им Камапой Лумбави. Ну, то есть это как бы первоисточники этих наставлений имеется в виду. Donc, on reprend dans le texte. Parmi les préceptes enseignés dans le compendium de ce qui est posé, Kamapa dit: ils sont en accord avec ce qui a été défini par Ne ou Zurva,
il a comme moi entendu parler d'eux par Gompapa et s'est pris des étapes de la voie transmises de Kamapa à Lumbava. Enfin, là, ça montre quels sont les textes originaux d'où cela a été pris. На самом деле в Ламриме, который составлен Неузурвой, этих слов нет. Mais en fait, dans le Lamrim qui a été écrit par Neuzurva, il n'y a pas ces paroles. Камапа, просто в Ламриме Камапа есть слова, что Нузуру мог бы такое сказать, потому что мы такое слышали с ним вместе. Et en fait, Kampa, il dit oui, ça aurait pu être dit dans par Neuzurva parce que on a entendu ces paroles en même temps tous les deux. Это на всякий случай, просто вдруг кто-то найдет Ламрим Неузуру и будет его читать. Mais parce qu'on sait, je dis ça. И не найдет там этих слов. Dit la Matengon, je précise, si tout à coup quelqu'un d'entre vous se mettait à vouloir lire le Lamrim de Neuzurva et qu'il n'y trouve pas ces paroles, à ce moment-là, comme ça, que vous sachiez que vous ayez l'explication pourquoi vous ne retrouverez pas ces paroles dans le Lamrim de Neuzurva. Так, как несоблюдение обязанностей способствует ослаблению их или ослаблению прибежища? А некоторые считают ослаблением прибежища несоблюдение какой-нибудь из 6 обязанностей. Первых 3 отдельных, а также неустанного обращения к прибежищу, не отказа от него даже ради жизни и подношения драгоценностям. Иные, добавляя сюда вторую тройку определенных обязанностей, считают, что несоблюдение этих 9 – это ослабление прибежища, а несоблюдение остальных, несоблюдение этих 9 – это оставление прибежища, а несоблюдение остальных – это ослабление. Donc on reprend dans le texte, comme la transgression donc c'est la tête de chapitre, comme la transgression des préceptes peut entraîner une dégénérescence ou un abandon des vœux de refuge. Certains pensent que l'on perd son refuge si l'on ne respecte pas l'un des 6 préceptes suivants, les 3 premiers individuels et également les 3 préceptes communs, c'est-à-dire le fait de prendre refuge sans relâche matin et soir, le fait de ne pas abandonner le refuge même au péril de sa vie, et de faire les offrandes aux 3 joyaux. D'autres incluent également les 3 derniers des préceptes individuels et estiment que la transgression de ces 9 préceptes entraîne la perte des vœux de refuge, et alors que la transgression des autres entraîne un étiolement ou une dégénérescence des vœux. Так, но я думаю, что подлинным оставлением прибежища является несоблюдение, не отказа от него, даже ради жизни. То есть, если мы отказываемся от прибежища в 3 драгоценностей, это становится подлинным оставлением прибежища. А также если проявляют раздвоенность, то есть хотя и не отказываются от 3 драгоценностей, признают их за прибежище, и не отказываются от 3 драгоценностей, но еще и признают за прибежище и несогласных с ними учителей, да прочих из 3, то есть учителей, их учения и общину. Это оставление прибежища, поскольку противоречит требованию не признавать других прибежищ и не выказывать недоверие к прибежищу. Иные же случаи являются лишь нарушением обязанности, а не оставлением прибежища. On reprend dans le texte, mais je pense que le véritable abandon des vœux de refuge est le fait de ne pas respecter, de ne pas abandonner le refuge même au péril de sa vie,
et également si l'on fait preuve de dualité. D'un côté, on ne renonce pas aux trois joyaux, mais par ailleurs, on reconnaît comme refuge des maîtres qui ne sont pas en accord avec les trois joyaux, et d'autres parmi les trois, la triade maître, enseignement et point de vue, c'est-à-dire les communautés. Et ceci est un abandon des vœux de refuge, car cela va à l'encontre de l'exigence de ne pas prendre d'autres objets de refuge que les trois joyaux et de ne pas faire preuve d'un manque de confiance dans les trois joyaux. Les autres cas équivalent à des transgressions des vœux, mais ne sont pas un abandon de ces derniers. Итак, обращение к прибежищу является великой входной дверью в учение Будды. И если оно делается не только на словах, то имеет могучую силу. Благодаря ему перестают мешать внешние и внутренние препятствия, все больше развиваются разные достоинства, поскольку они легко зарождаются и мало подвержены упадку. Поэтому весьма важно, страшась дурной участи, памятуя о достоинствах драгоценностей и подобного, принять прибежище и стараться не отступить от обязательств по отношению к нему. On continue dans le texte. La prise de refuge est la porte d'entrée suprême dans les enseignements du Bouddha. Et si ce refuge ne se réduit pas aux paroles, il est d'une grande force. Grâce à lui, les obstacles intérieurs et extérieurs cessent de nous entraver. Les différentes qualités vertueuses se développent de plus en plus parce qu'elles naissent de plus en plus facilement et sont moins exposées à la dégénérescence. C'est pour cela qu'il est primordial de se remémorer les qualités des trois joyaux et autres en craignant des destinées défavorables. Il faut prendre refuge et essayer de respecter les engagements pris envers lui. Возможен вопрос. Если, памятуя о смерти и обдумывая возможность рождения после смерти в дурной участи, устрашиться и для спасения принять три драгоценности как прибежище, не нарушая обязанности по отношению к нему, каким образом это прибежище спасет? La question suivante, toujours dans le texte, la question suivante peut se poser. Si en se souvenant de la mort et en méditant sur la possibilité d'avoir une mauvaise renaissance, on prend peur et l'on prend refuge dans les trois joyaux pour être sauvé, sans enfreindre ses vœux à son égard, alors dans quelle mesure ce refuge va nous sauver? Va-t-il nous sauver? В отделах, вот это собрание отдела. Отдел это у Дана Варга. Ну ладно. Сказано, я указал вам путь, спасающий от боли круговерти. Тадхагата, прибежище учитель, помните об этом. Согласно сказанному, Будда является учителем прибежища, Сангха – друг в осуществлении прибежища. А подлинное прибежище – это драгоценность дхармы, ведь когда достигаем ее, избавляемся от страхов. Помните? Здесь они перевели последнюю, вот вместо «помните об этом», они перевели «но вы должны взять обязательство следить за ним». Не просто помнить, но взять обязательство следить за... В оригинале слова просто как бы «вы же должны осуществлять». Вам же должно это делать. Комментаторы добавляют, вам же должно принять такие обязательства. Или вам же должно пообещать это делать. Ну, а переводчики уже переводят как могут. Donc, ici, dans les versets de la doctrine, il est dit la voie qui tranche les tourments de l'existence cyclique est ce que je vous ai enseigné. Le Tathagata est le maître, mais vous devez vous engager à le suivre. Et là, dans la traduction russe, ils mettent « souvenez-vous de cela ». Et dans l'original, en fait, la Matengun regarde et dit « il est écrit « vous devez le faire, le réaliser ». Et dans les commentaires, il est dit « vous devez
promettre de le faire. Donc après, les traducteurs font avec cela, voilà. Donc ça nous donne des versions qui sont un petit peu différentes. Et on reprend dans le texte, en accord avec ce qui vient d'être dit, le Bouddha est le maître du refuge, la Sangha est l'ami qui permet de le réaliser, et le véritable refuge est le joyau du Dharma. Lorsque nous l'obtenons, nous sommes libérés des peurs. Завершающая драгоценность результата дхармы, то есть результата практики дхармы, однако достигается лишь при завершении постепенного продвижения, начинающегося с избавления от некоторых пороков и осуществления некоторых достоинств, иначе сразу она не появляется. А имеется в виду в потоке ума. Дхарма — это, опять же, то, что должно... Те положительные качества, которые развиваются в потоке ума у ариев. У обычных людей они пока еще, ну, вот как бы... их, как бы отражение ее появляется, но не как бы завершенная драгоценность дхармы еще. Или результата дхармы. Результативная дхарма. Donc on reprend dans le texte avec un commentaire. Le joyau du Dharma ultime, le fait d'atteindre qui est en fait le fait d'atteindre la bouddhéité, ne s'atteint qu'après l'achèvement d'une progression graduelle, qui débutera par le fait de se débarrasser de certains défauts et de développer certaines qualités. Autrement, d'un seul coup, ça n'arrive pas. Et ici, Lama Tenrun dit voilà, c'est le résultat de la pratique du dharma qui est le dharma, le joyeux dharma ultime, le fait d'atteindre la bouddhéité. Et le dharma, c'est aussi cette qualité ce sont le fait que ces qualités vont se développer dans votre esprit. Mais ça, ce développement, il se fait lorsqu'on atteint déjà, on est déjà avancé sur le niveau de la voie, qu'on a atteint le niveau d'Arya. Chez les personnes ordinaires, on n'a pas encore ce joyau du dharma n'est pas encore développé à ce point, et on a à ce stade que le reflet du joyau du Дхарма qui s'inscrit. Итак, на данном этапе дхармой нужно считать умение выбирать правильные поступки, хорошо распознавая благое и неблагое с их плодами. Ведь если в результате долгого размышления о двух типах деяний с их плодами не обретем способности к правильному выбору, то не избавимся от причин дурной участи. Стало быть, хоть и страшимся ее, не спасемся от этой беды. Поэтому, чтобы в период результата спастись от дурной участи, в период причины необходимо отвращать ум от неблагого. А это зависит от обретения убежденности в законе деяния плода, ну или кармы. Поэтому следующий подраздел это как раз и будет об этом. Взращивание убежденной веры — основа всего благополучия. On reprend dans le texte. Ainsi, à ce stade, il faut considérer que le dharma est la capacité de choisir les actions justes, en distinguant ce qui est bénéfique de ce qui ne l'est pas, tout en prenant en compte leurs résultats. Si après avoir réfléchi longuement aux deux types d'actes et à leurs fruits respectifs, nous n'arrivons toujours pas à les différencier de manière juste, alors nous n'arriverons pas à nous débarrasser des causes de renaissance infortunées. Et finalement, bien que nous en ayons peur, nous n'arriverons pas à échapper à ce malheur. C'est pour cela qu'afin de pouvoir se libérer d'une renaissance infortunée pendant la période du résultat, il est indispensable que pendant la période de la cause, on détache l'esprit de ce qui est mauvais, et cela dépend de l'acquisition de la certitude de la loi de cause à effet, ou la loi du karma. Et c'est pour ça que nous avons la partie suivante, intitulée
éveiller une foi convaincue qui est la base de tous les bienfaits. Так, а мы на этом пока остановимся. Donc nous allons nous arrêter là pour aujourd'hui.